еще раз снимаем видео. Здесь вот полностью комплект идет от щеточки, даже подключен. Так вот, нашли батарейки. Я получил тоже расписку случая. Ну что, хорошо. Спасибо. Вот фильтр. Так, посмотрим, что у нас здесь. Так, ну здесь то ли ему нужна еще зарядка. Вот он как бы нажимаю. Сейчас попробуем. Вот, может быть, вот это сработает. Сработало. Да, здесь вот есть кнопка включения. Сейчас, так. Домой заряжаться его отправляем. Посмотрим, как он поедет на базу. Так. Отлично, возвращается. Вот такой вот робот-пылесос. Так, вот здесь вот пульт. Там, оказывается, есть кнопочка. Можно заряжать его как с базы, так и без. Просто вот центрально через вот провод. Вот так вот.